Да. Кик. Все, напился. Пойдешь гулять? Ты гулять пойдешь? Ну иди. Неужели сам двери откроет? Ух ты, страху-то сколько. Вот такая погода сегодня. Ветер, пуржит, снежит. Что-то как-то так неприятно на улице. Все занесло. Коней еще не выпускала. Вообще не знаю, выпускать ли, стоит ли. Но этот-то все равно не будет же день закрытый сидеть. Пусть ходит, гуляет. Что-то прямо аж сквозь пронизывает. Сейчас валяться будет. Вот так. Вот что как. Вот как хорошо. Вот так. И все, что ли? Вот спина у него, видно, тоже больная. Не может он перевернуться через спину. Он как хвост ветром задирает ему. Сейчас еще. Опа, в другую сторону, наверное. Нету, это уже. Оп. Ну, никак не получается через спину у него перевернуться. Ты мой хороший, пошел пастись. О, зафырчал, пошел. Ну, пусть идет. Да, собаки? Хвостатые.